Всем привет, ребята! Я начинаю свое видео о том, что ставить можно лес процессоры, либо SAS препроцессор для CSS. И начинаю выбирать статьи из интернета, читаю, смотрю, что лучше, что круче. Наткнулся на вот такую статью SAS против лес. Ссылочку, естественно, я вам скину под видео. Сохраню ее у себя. Вот так. Очень интересная статья, тут рассказывается, кто из них победитель после каждого заголовка. И в итоге так и вроде как к SAS склоняется, но не знаю, насколько это правда. Пока не наткнулся на вот такую статью, тоже вам адрес скину, обязательно к этому видео, где более подробно объясняется, почему SAS лучше лес препроцессора для CSS. То есть в определенные моменты тут вроде все они умеют делать, вам вполне хватит и лес, но в конце этой статьи автор пытается сделать анимацию с помощью CSS. И вот так у него получается минимальный код на лес, а вот так на SAS. То есть там он не смог переменную, собака keyframes, видимо, как-то переорганизовать, что ли. В общем, почитаете, посмотрите, и все сходится к SAS. И, мол, сейчас самые топовые верстальщики используют именно SAS. Так что за небольшим преимуществом SAS все-таки лучше, да, еще если он с библиотекой Compass. Ну, это мы посмотрим, все, разберемся. Сейчас я предлагаю начать с лес. Нашел статью, где можно его установить и как настроить. То есть я загружаю с GitHub. Эту вам ссылочку настройки я тоже обязательно скину под видео. Так, установка. Лес. Вот так. Так, нам надо попасть на GitHub. Открываем ссылку. Он у нас сразу загрузил zip, да? Отлично. Он у нас здесь загрузил сразу архив. Сейчас мы посмотрим его. Извлечем все. Здесь нас интересует папочка dist, дистрибутив, я так понимаю. Есть простая версия, которая не минимизированная, то есть в ней более-менее понятно, более структурирован код. Есть комментарии. Ну, не знаю, вам, наверное, пока сюда рано. Так же, как и мне, мы еще JavaScript не начали изучать. Поэтому нам без разницы, какая минимизированная у нас, это та, которая без лишнего кода. То есть просто все в кучу, лишние все символы убраны. Он, естественно, меньше весит и быстрее закачивается на сервер. То есть в скорости побыстрее. Так как мы не собираемся его
в него лазить и что-то менять, мы сделаем так. Мы зайдем на наш localhost, создадим здесь проект наш новый какой-нибудь. Да, любой для теста, да. Нам в принципе подойдет любой. Вот, папочка тест. Здесь давайте через Notepad++. Так. Сохранить надо. Не откроем, а создадим новый. Просто поставлю пробел, Ctrl-S и сохраню в нашей папочке тест. Назову его индекс. Ага. Все файлы index.html. Вот так. Либо нужно было здесь просто выбрать HTML и сохранился бы он просто сразу в HTML. Просто нужно было набрать индекс. Давайте сделаем еще CSS файл. Также, только вот уже этим способом. CSS, Ctrl-S, чтобы сохранить тест. И здесь уже у нас подставился нужное разрешение файла. Просто пишем style и все. И он style CSS у нас сохранится. Так. Ну это, наверное, минимально, что нужно посмотреть. Нам нужно закинуть файл из дистриба, вот этот минимальный, либо вот этот, без разницы. Так, F5 я копирую в наш тест. Так, смотрим. Ну, нам тут предлагают его склонировать. Это если через git клон команды. Кстати, как работать с git, у меня плейлист видео полностью есть, там все разобрано. Ну, коль нам здесь дали ссылку сразу на архив, то нам не нужно через git ничего доставать. Так, вот предлагает нам этот файл подключить в заголовок head и создать еще файл не style css, а style.less. Хорошо, давайте переименуем. Style.less. Вот так. Style.less. И подключить нам этот скрипт еще нужно также в этом заголовке. Так, reload, да, reload. Нет, не сохранять. Так, файл открыть. Тест less css. И в индекс мы давайте здесь сделаем шаблончик документа. И в head вместо style подключим то, что нам предлагают. Так, подключили style.less наш. Он у нас находится в корневой папочке, да? И скрипт less. У нас минимальный он. Точка минимизированный. Min JavaScript. Min JavaScript. Окей. Сохраняем. Так, дальше. Проверяем работу less. Теперь вы готовы использовать. То есть уже готовы, в принципе, мы использовать, да? Правильно ли они работают в нашем браузере? Так, ну здесь мы все подключили. Здесь какой-то текст. Давайте его скопируем. В тело body они вставили ссылочку. Давайте в тело body вставим этот текст, который они предлагают нам. Так. Здесь, чтобы у нас никуда не переходило, поставим решеточку. И ссылка пускай будет называться ссылкой. Сохраним. Так, и предлагают нам в style.less написать вот такой код. Давайте style.less
напишем. Вот так. У нас не подчеркивается less файлы. И у нас нету здесь лес расширения, да, то есть подсветки леса у нас не будет здесь. Сохраним. И что-то у нас должно произойти, наверное, да? Так, вы можете написать какой-нибудь синтаксис лес внутри лес стиль, а затем посмотреть, правильно ли они работают в вашем браузере. Давайте откроем, посмотрим, правильно ли у нас работают они. Запустить в Chrome. Ничего у нас не работает. Давайте посмотрим код. Add. Стиль подключен. Style less подключен. Смотрим стили. Для боди у нас background стоит. Причем background, естественно, не белый, зеленый. Но тут еще вы пока, наверное, ничего не понимаете, что написано. Но это только для того, чтобы посмотреть, работает или нет, а потом мы потренируемся. Так, ну у нас ничего не работает. Надо посмотреть, почему. Так, по умолчанию лес будет предупреждать вас всякий раз, когда ошибки. Это полезно во время разработки. Что-то мы пропустили. Styleless less. Неправильно называется. Styleless.less. А у нас просто style.less. Давайте s уберем. Styleless. Сохраним. Обновляемся. Ничего нету. Угу. H1. H1 у нас ничего. У нас сам боди должен был окраситься. Link тоже должен был в фиолетовый окраситься. Так, файл мы пока не подключили. Почему-то у нас не пошло. Так, в текстовом редакции стиле лес. Он должен расширение лес, например, ls лес. Так, в head пропишите, который разместили в каталоге вашего проекта. Теперь вы готовы использовать лес. Чтобы проверить правильные установки, вы можете написать какой-нибудь синтаксис лес внутри лес стилей. То есть все должно в принципе работать, но у нас не работает. Давайте я предлагаю вам открыть этот файл. Давайте отсюда его запустим. В Firefox, а не в Chrome. Вот, а здесь у нас все работает. И почему же это? А потому что, скорее всего, с хромом что-то не так. Давайте, естественно, поищем. Лес не работает. Chrome. Ну, естественно, мы заходим на Stack Overflow, где вопрос-ответ. Хочу подключить лес, не могу запустить в Google Chrome. Чтобы все работало в Chrome, его нужно запустить с ключом вот таким. В строке объект в свойствах ярлыка Chrome через пробел, то есть должно быть, например, так. И, соответственно, запускать через этот ярлык. Вот такие вот дела. В Chrome, значит, у нас не запускается. Так, ну я тогда этот не буду использовать вариант. Но делается он, все прочитает. Что-то типа вот Chrome. Нужно... Не здесь, наверное. Вот Chrome, к примеру. Свойства.
объект. И вот здесь в конце добавить вот такую строку. Задано неправильно, проверьте правильность сказанного пути. Может пробел? Для изменений, да, там пробел после окончания нужно было. Ну вот, в общем, вот здесь поменяете, у вас в хроме будет работать эта вся вещь. Я пока буду в Mozilla, мне здесь все работает, все показывает. И в Mozilla я вам буду пример показывать. То есть вот запустили лес. Дальше. Я так понимаю, нам надо, допустим, поменять background color на черный, да? 3, 4, 5, 6. Сейчас мы посмотрим. Ставить у нас вот здесь. Да, у нас все на черный поменялось. То есть все работает, все прекрасно, да? Так, а давайте сделаем ошибку. Здесь добавим какой-нибудь S и сохраним. Вот у нас выводит ошибки, что при первой же встрече нашей переменной, которая не соответствует, он выдал же ошибку сразу же. 7-я линия, 15-я колонка, да? 7-я линия, вот он, body color должен быть, а у нас body color. Все хорошо, все работает. Так. Ответ мы нашли. Может тоже вам под видео оставить, чтобы вы могли скопировать этот ключ. Давайте я оставлю, вам скопирую. Для браузера Chrome. Окей. Так, ну здесь все меняется, все хорошо работает. Но смотрим сюда, да? Мы пишем здесь лес, да, но мы же не можем это все оставить в таком виде. Нам нужен CSS чистый, правильно? То есть препроцессор он пишет-то пишет, подсветки нету в Notepad++. И в связи с этим я, наверное, Notepad++, скорее всего, буду... Хотя здесь можно все, наверное, добавить. Давайте найдем подсветку. Нам нужна подсветка обязательно. Давайте найдем. Что мы найдем? Мы найдем лес Notepad++. Синтаксис highlight подсветка. Настроим подсветку. Так, вот у Евгения Попова есть бесплатный редактор. Конечно, можно самому производить, проще скачать готовый и импортировать его в редактор. Качать. Естественно, ничего не работает. Так, здесь вот XML лес. Давайте. Так. А нам надо... Нам надо не так. Нам надо download zip. Xfix, Zenboard fix, лес. Превью. Так, мы скачали. А что здесь за картинки? Давайте посмотрим. А, это для черного, да, экрана.
А для белого что, нету? Я бы не хотел бы на черном, наверное. Так, ну ладно, тем не менее, давайте посмотрим, как это делается. Извлекаем все. Ага, вот он лес. Так, ленджу. Импорт. Загрузки. Лес для notepad. Ну, можно попробовать вот эти все три, да? Давайте первый попробуем. Импорт secure full закончен. Импорт закончен. Вот он лес. Тут все... Ой, какие-то поносового цвета. Ну ладно. Давайте посмотрим. Это нам надо... А, надо перезапустить, наверное. Давайте перезапустим. Вот он появился, лес. О, как все видно-то хорошо. То есть это, наверное, для черного все-таки. Давайте Deep Black. Да, это для черного экрана. Самому мы его, наверное, не перестроим. Где вот этот цвет поменять? Поносовый. Так, давайте для белого посмотрим, как можно все это. Лес. Или... Так, давайте вот это вот пока уберем. Вот так, чтобы смотреть. Ой, не импорт, а стайл. Синий на черном фоне. А был какой? А был вот такой, да? Может, хотя бы вот такой на белом фоне. Хотя тоже какой-то не яркий. Красный. Красный как-то опасно смотрится, да? Purple. Purple. Ну, даже если мы такой оставим на белом фоне. Дальше. Это что? А, это линки, да? Ну-ка, пусть будут красными. Дальше префиксы. Ну и цвет, конечно, я вам скажу. И где они? Они даже... Тут, короче, их нету, этих префиксов, я так понял. Так, вот это. Их тоже нет, что ли? Ясно. Вот, это у нас на синий пойдет. Вот это. Тут не вижу, что меняется. Ничего не меняется, да? Тоже ничего не меняется. Странно. А как мне вот эти тогда поменять? О, да тут. А, вот еще есть. Это комментарии. Комментарии меня устраивают. Такие меня устраивают. Вот еще какие-то вещи, да? Так, они у нас зеленые. Только надо поярче зеленый-то поставить.
Такой хотя бы, что ли. Вот. Так, а как мне вот эти-то поменять? В общем, это большой геморрой с этой подсветкой. Может, найдутся силы, и кто-то найдет вот это переделает. Либо я потом переделаю. Но что-то я чувствую, что мне уже Notepad не нравится. Ну ладно, пусть пока так, я не знаю, видно вам или нет. Давайте я, наверное, все-таки загружу другой, попробую. У нас же там еще есть вот такой. И где он? А, надо перезагрузиться. Перезапустить Notepad++. Вот он. И перейти в черный. Ой-ой. Что на черном, что так, ничего не видно. И добавим еще один. Microfull добавили. Перезапускаем лес. Ой, в смысле Notepad++. Вот. Ну пусть будет вот так. Давайте я буду вам показывать на черном. Потому что на белом подсветка не работает. Black, Save, Close. Хорошо. Так, но чтобы у нас формировался файл, можно, кстати, погуглить, может еще найдутся там нормальные подсветки, но мне что-то уже падает желание это делать. Мгм. У нас должен компилироваться, да? После окончания разработки скомпилируйте лес файлы в обычные CSS файлы. Если вы хотите сделать это быстро и грязно, вы можете использовать онлайн лес компиль. Что он не открывается? Тот же. А, вот он, онлайн лес компиль. Ага, то есть мы сделали лес файл. Теперь мы должны отсюда все скопировать. И ставить сюда. Вот мы получили здесь готовый CSS. То есть мы сделали здесь переменную background color, задали ей цвет, потом text color сделали переменную, задали ей цвет, потом bottom background color переменную, задали ей цвет, а потом их просто подставляли, где нам нужен был этот цвет. И все. Здесь green, здесь белый, здесь розовый pink. Здесь зеленый, здесь белый, здесь розовый. И все, и потом эти переменные вставляли куда нам надо. То есть мы вот этой строке через двоеточие задали цвет. То есть здесь простые переменные, сейчас будем разбираться, учить. Но факт в том, что нужно компилировать вот так, потом это все копировать и здесь делать файл style CSS, как у нас обычный файл, хоть где, вот такой. И туда засовывать вот этот скомпилированный. Так, лес CSS выше был скомпилирован с помощью лес тестер. То есть, а они сделали, получили этот файл с помощью вот такого вот компилятора. А, ну это просто CSS, нам надо вот этот вставить, copy.
Ctrl-V. И что там надо, как скомпилировать? Ctrl-Enter. Ага, вот. Вот он скомпилировался у нас. Здесь подставилось то, что подставилось. Видите? То есть теперь нам это надо в CSS простой скопировать. Здесь в нашем проекте, где он, создать style CSS только уже и в него засунуть этот скомпилированный код. Это быстро и грязно. По этому делу есть вот такая штука для Windows. Не знаю, как на Linux системах, но для Windows есть такая вот штука. WinLess называется. Мы просто его устанавливаем, запускаем, соглашаемся, инсталируем. Да. Запустить, запустить. Ставим галочку запустить, запускаем, смотрим. Вот, у нас появилось. add folder, добавить в фолдер. Папку localhost, тест. Выбрали. Styleless, style CSS. То есть входящий файл наш styleless, а выходящий будет style CSS. Нажимаем compile, сворачиваем. Она у нас в трей сворачивается к часикам. И теперь мы можем спокойно здесь писать языком less. Давайте ставим еще куда-нибудь зеленый бэкграунд. Тегу h2 мы сделаем... нет, не тегу h2, а классу div. Ну, это класс. Не тег, а класс. Точка. Давайте будет не div, а то, чтобы не запутать. MyClass пусть будет. Точка MyClass. Background. И вот это наша переменная. То есть у нас он будет зеленый green. Так, зеленый. Хотя, какой он зеленый, если у него 6 нулей? Это черный. Это я же правил, да? Ну ладно, пусть будет черный. Нет, давайте не черный. Это наш общий фон. Давайте текст color лучше возьмем, а то на общем фоне у нас не будет видно. Вот белый. Сохраним. Здесь сделаем div с классом myClass. И что-нибудь здесь напишем. Сохраним. Так, смотрим. Вот наш белый div, который растянулся по всей ширине экрана. И смотрим теперь на файлы. Теперь у нас здесь создался автоматически style CSS. Теперь нам не нужно куда-то копировать и сделать себе CSS файл. Давайте F4 нажмем. Это не F4. А вот так правой кнопкой зажмем. Открыть в Notepad++. Вот у нас сформировался style наш CSS. Минимизированный. Без всяких пробелов, без ничего. Так. Но мы можем вот здесь убрать галочку. И все, он у нас не будет минимизироваться. Давайте еще раз что-нибудь напишем, пересохраним.
MyClass 2. Сохранить. Так, мы должны посмотреть. Вот. У нас ANSI стоит кодировка, у нас русский не распознался, да? Это мы знаем, как делать уже. Энкодинг UTF-8. Теперь надо, наверное, просто пересохранить. Вот, кстати, еще одна проблема. Он должен у нас автоматически уже пересохраниться, но он этого не сделал. Но когда мы зашли в другое окно и зашли обратно в Notepad++, он нам сделал это, да? Но все равно не написался. Ну ладно, с кодировкой понятно, нужно было сразу просто в UTF-8 перевести. Windows 12.51 еще. Господи, боже мой. UTF-8. Надо было переконвертировать. Потому что у нас здесь уже было, да? Ну ладно, тут не важно с кодировкой, это надо было сразу ее задать просто. И здесь не Windows, а Windows, DOS Windows и UTF-8 поставить. Также обзор по Notepad++ есть. Ну, в общем, вот такая вещь. Она сразу автоматически нам создает файл CSS. То есть мы сейчас спокойно можем пользоваться уже вот этими вещами. Давайте все удалим. Сохраним. И посмотрим. Но здесь почему-то ничего не удалилось, да? Нам надо зайти куда-нибудь, потом обратно. И здесь просит перезагрузить. Да, вот теперь у нас все очистилось. Еще один минус Notepad++. Он автоматически на лету не компилирует. Вернее, компилирует вот эта вещь, а он здесь нам не отображает, что там что-то изменилось. Только надо перезаходить, куда-то отвлечься, чтобы он нам предложил заново перезагрузить документ. С одной стороны, это перестраховка, с другой стороны, неудобно. Он автоматически создается, я не могу посмотреть, что изменилось, а что нет в реальном времени. Хорошо. Так, давайте вот это вот все уберем. Оставим здесь также все как было, сохраним, посмотрим, что у нас. Так, все, вот мы пришли к начальному, без всяких стилей. Теперь смотрим какой-нибудь учебник по лес. Краткий учебник лес САС. Путеводитель для новичков лес. Гидбук. Давайте посмотрим, может какой-нибудь красивенький найдем. Вот, кстати, HTML book для новичков. Ну, здесь, в принципе, все что угодно для любителей лес. По адресу добавилось небольшое руководство. Так, небольшое нам не надо. Необходимые умения. У вас установлен то-то, у вас это есть. Меня это не устраивает. Текущее положение дел. Давайте найдем другой. Основа работы с языком лес для новичков. То есть вы спокойно можете... Так тут еще и видео. Нам, ладно, видео. Работа с переменными. Нам надо что-то типа лес академии. Курсы HTML Академии, знакомства с лес. Препроцессор. Начать. Введение. Это препроцессор. Вот. Я вам скидываю под видео эту ссылочку. Задание по лес. Зайдете, потренируетесь. Так, а я чувствую, что здесь для новичков очень трудно будет.
нужно нам что-нибудь попроще. Работа с примешиваниями. Ну, давайте вот это выполним. Работа с переменными. Переменные обозначаются собака и название, причем любое, какое хотите. Только оно не должно, наверное, быть с большой буквы. А если с большой буквы, то оно где-то должно вставляться тоже с большой буквы. Но это правило хорошего тона нам советует писать маленькими латинскими буквами, без цифрок, можно с тире. И написать, что 10 пикселей у этой переменной. То есть через двоеточие мы присваиваем этой переменной 10 пикселей. Теперь куда бы мы ни вставили собака var, у нас... Сейчас увеличу. Куда бы мы ни вставили собака var, у нас там будет 10 пикселей. И, соответственно, тегу p мы присваиваем font size 10 пикселей, да? Давайте этот пример разберем. Так, у нас в HTML есть h1. Ссылка А. Давайте собака var. Ну или у нас же ссылка. Link. Ну, допустим, link у нас size. Чтобы мы поняли, что это размер ссылки, да? И через двоеточие присвоим 10 пикселей. Вот так. А теперь всем тегам А мы напишем правило font size собака link size. То есть font size 10 пикселей у нас будет. И теперь где бы у нас в портянке CSS, которой будет очень много, к примеру, там много стилей всяких разных. То есть вот много, чтобы нам не искать, где, вот, то есть, допустим, мы пишем уже в конце, здесь нам нужно подставить какой-то цвет, и мы забыли, да, какого же размера у нас ссылка. Сколько же нам пикселей здесь поставить? 10 или 12 они у нас все. Мы просто пишем собака link size и все. И у нас автоматически поставляется везде все это дело. То есть, если нам нужно поменять на 12 пикселей, мы здесь меняем на 12 пикселей, сохраняем. И у нас, опять же, видите, не автоматически. То есть, надо переходить куда-то и потом вот так сделать. И у нас везде 12 подставилось. То есть по всему документу. И где-то, допустим, мы захотели, или заказчик захотел изменить размер какого-то заголовка, либо там ссылок, поменять цвет, либо еще что-то. Он придумал, а мы должны по всему CSS потом бегать, искать, где поменять все это дело. Ну, полез мы искать не будем. Мы найдем сверху link size и поменяем. И у нас везде, где в документе встречается вот эта вот переменная, там везде подставится 12. Вот и вся суть. Так, смотрим дальше. Результат выполнения, ну да, мы видели. У нас результат выполнения. Давайте сделаем вот так. Ну, жалко, что у нас на лету все это не происходит. Мы бы сейчас прям видели, как у нас здесь все меняется. Поэтому надо Sublime текст, наверное, ставить мне. Ну ладно. Скорее всего, если я на SAS перейду, буду делать видео по SAS, я, наверное, уже Sublime поставлю. Ну, сначала, конечно, видео по Sublime надо сделать будет, соответственно. Все по порядочку. Sublime. Так. Операции комментарии, да? Cell class. Cell font size. Угу. То есть можно даже вставлять текст.
То есть, если мы в скобочках после собаки делаем скобочки и ставим название нашей переменной, то он нам может даже подставлять класс. Отлично. Давайте попробуем. Мы сделаем styleless. Это все мы удаляем отсюда. Оставляем только одну. Так, делаем, допустим, класс у нас будет, да? И присвоим ему просто название класс. Теперь, чтобы у нас появился класс, и мы забыли название класса, мы можем сделать точка, собака, фигурные скобки, класс. Если нам какой-то класс нужно повторять постоянно, да? Все, а здесь уже написать то, что нам надо. Сохранить. Так, как обновить документ? Reload. Вот. И у нас подставился класс. Вот, еще бы горячую клавишу на reload поставить, чтобы обновлять просто горячей клавишей. Ладно. Все, вот у нас поставился этот класс. Вот такие вещи можно делать. Я, кстати, об этом даже знать не знал. Ладно, примешивание. То есть в классе mix есть вот такие вещи. И в следующем классе, да, либо там элементе, мы просто ставим внутри этот микс и еще что-то добавляем. То есть вот это добавится еще и вот сюда. Вот таким вот образом микс. То есть видите, микс. И здесь появился в результате компиляции вот этот микс внутри. Ну здесь все понятно, думаю, объяснять ничего не надо. Функции радиус. Вот можно передавать радиус. То есть делаем класс радиус в скобочках переменную собака радиус, к примеру. И вот здесь подставляем везде этот радиус. И тогда потом, где нам нужно будет что-то подставить, мы пишем класс радиус и в скобочках передаем 10 пикселей. И у нас везде поставится здесь 10 пикселей. Результат выполнения вот такой. Прикольно, да? Тень. Кстати, тень справа, слева, сверху, снизу. И еще и для всех аргумент. Результат. То есть мы набираем класс, в него ставим тени справа, слева. И каким цветом эту тень сделать. Вот сюда. И они все вот сюда подставляются. Всей вот этой бандой. Только почему здесь аргумент, давайте разберемся. Давайте скопируем. Так. Мы задали класс, у которого аргументы. И вот здесь аргументус. И написали вот это. Хорошо, сохраним. Reload. И вот у нас подставилось все. То есть здесь уже предопределена, да? Переменная. То есть мы ее нигде не объявляли, эту переменную. То есть мы вот здесь не ставили ничего. Она, видимо, уже идет вместе с компилятором less. Не компилятором, а файлом less, да? Препроцессором. То есть вот в этом файле, давайте найдем. Ctrl-C. Вот он. Less min. Давайте его тоже здесь откроем.
Только он у нас минимизирован, да? Давайте здесь Ctrl-F и найдем этот аргумент. Вот, у нас есть здесь уже аргумент. Он, наверное, здесь... Ой, их здесь много. То есть он здесь уже преопределен, что эти аргументы, которые будут входить, они автоматически принимают все вот эти аргументы и выставляют их вот таким вот образом. То есть уже внесена аргумент переменная там. Она состоит из тех, что мы здесь внесем. А мы написали вот. То есть нам не нужно писать всю вот эту вот вещь. У нас написалось все само. Нам только нужно написать shadow, тень, и какая тень, откуда, с какой стороны и каким цветом. Все. Дальше. Результат выполнения. Ясно, ясно. Тут, в общем, все показано, как должно выглядеть. Так, дальше. Микшен без аргументов. Мы присвоили в ширине 100%, в высоте 200 пикселей. И теперь в каком-нибудь классе мы просто добавляем без аргументов вот это. Но это все равно, что просто вот так мы делали. Вот так микс добавляли. Только здесь еще и аргументы можно передать в скобочки. Разница лишь здесь в том, что... Так, здесь один аргумент передается. О, можно даже, получается, и не писать их все, да, если не нужны. А, нет. Нет, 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 ошибаюсь я. Вот мы пишем. Ну да, можно их не писать все, просто буковку собака S ставить. Это тоже предопределено в лес. То есть их нужно записывать, они очень удобные. То есть, чтобы вот это вот все передать, можно просто вот так, да, сделать. Написать. Да, то есть мы можем вот это вот так вот написать в начале файла. Лес. Вот так. И все, потом где-то что-то ты там пишешь или что-то делаешь. Раз тебе нужна тень, ты написал все. И у тебя все будет то же самое. Давайте проверим. Давайте только здесь на 6 изменим, чтобы понять, что у нас изменилось. Сохраним. Reload. Да, на 6 все изменилось. То есть нам даже не нужно здесь через запятую их вот эти вот все выставлять. Просто можно вот так написать. Короче. Очень удобно. Так. Ну, здесь понятно. Вложенные теги. Класс. Кстати, вот это с решеточкой, это не класс. С точкой класса, а с решеточкой это идентификатор ID. То есть мы можем div создавать вот так. Div там и класс какой-то. My класс. Да? И у нас класс. А можем делать div вот так, наверное, через решеточку my ID. Да, вот так мы можем скомпилировать. То есть, получается, у нас решеточка это ID. Не класс, а ID. А ID нужен для того, чтобы идентифицировать именно вот этот наш div. Они не могут повторяться как классы, они только индивидуальные. Если вы посмотрели в курсы по HTML и CSS, то, скорее всего, уже об этом знаете. Что есть класс, а есть идентификатор. Идентификатор используется для того, чтобы в основном в скриптах идентифицировать именно этот блок. Можно сюда ID добавить, можно сюда ID добавить и класс добавить. Можно ID в JavaScript использовать, обращаться к этому диву, а можно этот ID использовать также и здесь. Поставить вот так.
примеру. Но он тогда и здесь должен быть. То есть понятно, да? То есть не точку, а решеточку впереди ставим. И то же самое, что и класс будет работать. Вот такие вот дела. Так, это ID. В нем вписали меню. Только они должны быть внутри этого дива, к примеру. Внутри этого дива есть класс меню и есть класс лога. И можно им назначать, то есть вложенные теги. Очень удобно. Результат выполнения будет вот так. То есть то, что мы писали класс в наших верстках, это можно делать вот так. И будет компилироваться в исходном вот так. То есть нам удобно писать вот так будет, а компилироваться будет так, как мы раньше писали. Так нам труднее писать. Также hover добавляли. Мы писали полностью класс, двоеточие, hover. Теперь можно вот так писать. На лес. Просто тег, внутри какие-то параметры. Амперсант это означает наш родительский класс. И hover, все. Так, операция плюс. Что тут добавляется? Плюс еще вот это добавляется. Отлично, придумано. То есть перед двоеточием добавляется плюсик. Так, всем троим добавили плюсик. И 2, 3 blue добавляется. Вот к этому добавляется еще вот это. Прикольно, да? Вот оно добавляется. Через запятую причем. Плюсик и нижнее подчеркивание еще можно. Трансформ. А нижнее подчеркивание добавляет другой какой-то класс, да, трансформ. Очень прикольненько. Смотрите, изучайте, чтобы быстрее. Можете прямо на практике, если столкнулись с такой вещью, посмотрели, как это сделать, и реализовали, и потом это все войдет в привычку. Ставка блоков кода. Тут даже не начальное, тут очень глубокое изучение. Офигенно. То есть мы можем вставить вот это сразу одной переменной вот так. Нифига себе дела. И результат выполнения будет тест, двоеточие hover и ширина 100 пикселей. Тест, двоеточие hover, ширина 100 пикселей. То есть все у нас placeholder также отличненько отрабатывает. Здесь он принимает код переменную, а в переменной код у нас что забивается. Здесь вот такой целый блок забивается. Вот он в кавычках. Отличненько. И в результате получаем ms placeholder, color, background color. Там то же самое, там то же самое, там то же самое. Это сделано для того, чтобы в разных браузерах одинаково отображалось. Замечательно. Функция калькулятора. То есть можно приплюсовать 30% к 10 пикселям. И здесь передать. И вот так написать, передастся вот в этот класс. И вывод будет вот такой. Медиа запросы. Минимальная пикселей для мобильников, для десктопов.
Миксим, пишем 100 пикселей. И у нас устанавливается вот так. И миксины еще подключаются. Все замечательно. Условия можно выполнять. То есть мы вот этой переменной myOption true это истина. То есть если вот эта переменная равна истине, то нужно делать bottom color blue шириной 100 пикселей и ссылку А цветом red. А вот это, я так понимаю, условия можно делать, да? Это обозначается условие. Если myOption равен true, то вот такие стили ставить. То есть очень удобно. Если человек зашел, допустим, с мобильника, вот здесь ставим true, и, естественно, выполняется вот это условие. Очень удобненько. Потом на практике мы будем все это делать, смотреть, реализовывать. Так что пока мы познакомились, здесь еще и циклы есть. Ой-ой. Тут все что угодно можно творить. Почти JavaScript. Еще чуть-чуть и JavaScript, да? Тут только со стилями, правда. Вот 5 штук циклом. То есть, если больше нуля, у нас counter 5. Если он больше нуля, то отнимать по одному. Да, и 10 пикселей умножать на наш counter. То есть здесь будет 4, 40, 3, 30, 20, да, 10, 20, 30, 40, 50. Ну все, ясно. Расширение. Так, А color red, Б 100 пикселей и через амперсанд подключается extend А. Получится А, Б color red и Б вот так. То есть, по сути дела, вот сюда вставляется вот это. Да? Ну а так как оно внутри, значит оно здесь А, Б через запятую. Это значит и сюда, и туда. И еще плюс Б. Коль оно написано вот здесь вот так, оно еще сюда добавляется, да? Интересно, кстати, интерпретируется. То есть расширение, оно складывает классы. А и Б складывает. Не пишет А такое, Б такое. По идее, я думал, что будет А color red, Б вид 100 color red. Я думал. Вывод. А на самом деле А, Б color red, то есть он умный посчитал, что здесь есть и здесь есть, значит вот это он вот сюда прибавил. Еще вот это, естественно, оставил здесь. Очень умный. Переменные. Задачи на основу работы с языком лес. То есть все можете почитать. Я вам эту ссылочку тоже оставлю под видео. Так. Задание по лес. Вот так. Это все я вам скину под видео. И на практике мы будем, наверное, это все отрабатывать. Но нет, наверное, не на практике. Мы еще SAS посмотрим. И SAS уже будем на практике делать. То есть мы будем уже верстать и с установленным SAS.
Так, ну вот наш автоматический генератор, да, компилятор в смысле. В стиле. Нам не нужно не заходить ни на какие ресурсы и самим наш style.ls переделывать. Мы пишем, как нам кажется, очень удобно, не заморачиваясь. И у нас автоматический компилятор пишет для нас CSS, чтобы мы могли это все выкладывать куда-то на сервер. Хотя на сервер можно тоже этот лес закинуть, он будет там спокойно работать, скорее всего. На хостинге есть. Здесь мы ставим, почему вот этот вот компилятор, почему? Потому что у нас сейчас на компьютере ничего не установлено. А если бы у нас стоял бы сейчас локальный сервер, какой-нибудь Apache или еще что-то, у нас это, скорее всего, бы работало без всяких вот этих программулек. Скорее всего. А вот SAS, наверное, с библиотекой только будет работать с какой-то. Все, следующее видео я снимаю по SAS, и мы разбираемся, на чем будем писать. Скорее всего, мы будем сначала на лес писать, а потом на SAS. А может сразу на SAS, чтобы нам не останавливаться, потому что это одно и то же. Я вот почитал литературу, а это все одно и то же. Только вот за исключением, что бывают вот такие моменты, где лес бессилен. Ну, если, в смысле, не то, что не бессилен. Способ нашелся, но вот такой. Естественно, чтобы не наткнуться на это, лучше сразу использовать SAS. А то вот мы с нотпадом вроде все хорошо-хорошо, но наткнулись на такие моменты, что вот у нас автоматически не генерирует. Скорее всего, это где-то в настройках убирается, но... Вот файл Save Auto Detection Enabled. Вот update slantly, то есть обновлять не спрашивая. Давайте посмотрим, что у нас обновит он. Сохранить. Он у нас ничего не обновил. А, это у нас link size. Его здесь и нету, да? Давайте... А, нет, есть. Font size. Ну ничего, он не обновляет. Reload. Даже reload не помогает. А, я отключил компилятор, господи боже мой. Давайте запустим компилятор, посмотрим, как у нас обновляет он. Компиль. Скрутим. Так, вот у нас есть. Давайте 14 поставим. Сохраним. Ну и где? А, ну теперь окошко пропало, но на лету он все равно не компилирует. Ну, в смысле, не показывает, не изменяет. То есть, опять же, нужно просто перейти куда-то и назад, и тогда только мы увидим. Но зато окошко пропало. Да, разочаровывает с каждым днем меня этот нотпад. Плюс подсветки на лес нормально не нашел. Ну, может, где-то полазить и найдешь, но я уже сколько пытался, что-то не нашел. Нашел только именно вот эту, которую сегодня и представил вам. Ну и ладно, используем SAS вместе с Sublime. Я Sublime подготовлю видео. Мы настроим Sublime и SAS сразу покажу. Окей. Всем спасибо за просмотр. Следующее видео у нас будет по SAS. Не пропускайте, подписывайтесь на канал. До скорых встреч.